Раз, два, три, четыре, пять. Иду на вопросы отвечать. Сегодня ответ на вопросы по вашим состояниям, по физике, как происходит трансмутация тела и те симптомы, которые я проходила, и люди, которые у меня были в работе. Очень много женщин, девушек различного возраста. И симптомы практически одни и те же, поэтому мне есть чем с вами поделиться. Давайте с вами сегодня это разберем. Итак, первое, что хочется отметить, это звон в ушах. Это пишет практически каждый человек, когда повышается частота, когда происходит загрузка. Что же это вообще такое? Чисто физически у вас происходит активация шишковидной железы. Чтобы она могла декодировать новую информацию, новые энергии, которые проходят, вы, соответственно, слышите звон, щелчки, вы можете чувствовать, как будто что-то в ухе переключается. Вы слышите разные шумы, которые раньше вам были не свойственны. Идет перекалибровка тел, тонких тел, соответственно, шишковидная железа начинает подстраивать эту вашу чувствительность. Это нормально. Следующее, когда вы плохо спите, когда вы не высыпаетесь, сонливость или у вас уставшее состояние, оно может быть сохраняться по утрам. Это только потому, что ваше подсознание вовсю трудится ночью. И именно то, что мы с вами загружаем днем, ночью у вас происходит глубинная перетрансформация. Одно дело, когда человек проходит это самостоятельно, другое дело, когда вы идете в инициации процессов, вы идете в глубинное погружение, вы идете в расслабление, в релакс, у вас все время трансовое состояние, конечно, они начинают ускорять эти процессы. И, безусловно, они пройдут точно так же. То есть не думайте, что человек, который не заходит в трансформацию, у него будет менее болезненно, скорее наоборот. И также многие люди писали о том, что они начинают видеть цвета, ауру человека, при этом они видят различные оттенки, рядом с ними гуляют тут же панические атаки, люди не знают, что происходит сейчас, что происходит с их телом, и они отправляются к врачам, понимаете? В матрице, думая, что им помогут. Врачи, пожалуйста, просвещайтесь на эту тему, осознавайтесь, пробуждайтесь. В этой игре хочется прямо потрясти это поле, потому что у меня многие есть медики, косметологи и так далее, девушки, которые занимаются каким-то образом и психосоматикой людей. Ваша задача просвещаться в новой сфере, чтобы вы новое привносили для себя. Таким образом, вы не будете вводить людей в заблуждение. Да, безусловно, в самом начале, когда человек еще не вышел, у него чисто физическое восприятие тела. В этом случае ему нужны какие-то эффекты плацебо, где-то обезболивание. Когда сильные панические атаки, он не может справиться с умом, и он не встречает высшего мастера, к сожалению, его не могут за 1-2 раза выправить, его гармонизировать состояние, тогда, конечно, ему нужны какие-то медикаменты, но в дальнейшем, безусловно, очень большая часть должна быть подкреплена только работой с психикой и с подсознанием человека. Также открывается ясновидение, которое размывает ваше зрение. Это нужно для того, чтобы притупить информацию с глаз. У вас также могут плавать точки, змейки, они присутствуют на сетчатке, также вам могут ставить диагнозы. На самом деле это идет естественный процесс. Периодически попадаются от вас отклики, что вы стали видеть все слишком ярким. Вы видите световые вспышки, непонятные тени, размытые объекты. Идет расфокусировка глаз. Это то, что я проходила. Все эти перечисленные пункты, которые я сейчас вам озвучиваю в этом подкасте. Также при перетрансформации физического тела с вами трудятся другие световые наставники, поэтому вы можете видеть их как раз как тени, как и световые пятна. С закрытыми глазами у вас начинается осознавание некого присутствия пространства. Наконец-то у вас появляется включенность в другую мерность. Вы видите, что уже нет пустоты. Либо вы видите фильмы будущего, параллельные ветки, яркие цвета, калейдоскопы красок, надписи, цифры, тексты, пятна. Здесь может быть еще зашифрованная информация, вы даже можете раскодировать и смотреть какие-то фразы. Зрение и слух меняется, потому что они несовершенны. Когда шишковидная железа пропускает еще больше света, вашему телу станет легче, привыкнет ваш ум, потому что в переходе на ветку экстрасенсорики мы теряем цепочку мыслей.
Они уже путаются, мы забываем кадры из прошлого. По привычке, конечно, хочется их вспомнить. Судорожно хватает за какие-то мысли, а где я была вчера, а куда я сейчас шла. Но не стоит этого делать. Вас приучают быть в моменте, быть без ума. Это самые благостные моменты, которые с вами будут происходить. Когда у вас провал памяти, это не значит, что вы забыли, кто вы, где вы находитесь. Это значит, что сейчас отключается прошлая ветка, идет перекодирование внутренней информации. Архитекторы трудятся максимально. Не стоит включаться в процессы мыслительной гонки по восстановлению вашего прошлого, потому что это, по сути, фиксация, которая вам не нужна. Если вам нужно раскопать какую-то программу, ваш сценарий, высшее я само автоматически вам это подаст на отработку. Не бойтесь, никуда вы не убежите от отработки своих сценариев. Если у вас плохая память, это тоже нормально. При этом во снах вы видите, что она лучше. Вы запоминаете сны. Канал ченнелинга тоже для избранных становится активным. Открываются энергии высокой частоты, и они позволяют вам доиграть опыты, допройти определенные сценарии, допройти реакции, и также раскрывается сильная чувствительность, сильная эмоциональность. Это временно. Поскольку у вас сейчас перестраивается гормональная среда, она полностью замещается, приходят новые энергии, новые гормоны, безмыслие, непоколебимость. Это естественный процесс пробуждающихся людей. Также у вас меняется питание, меняются ценности этой жизни. Вы видите уже из другого восприятия, вы видите, что мир как-то необычно начинает разворачиваться, и он действительно как будто становится другим. В одно и то же время вы начинаете просыпаться. Это примерно 2 или 3 часа ночи, обычно это 3 часа или 3:30. Это тоже обязательный этап трансмутации ДНК. Могут быть головные боли, чих, насморк, экзема, температура, тремор конечностей, чистка кишечника, чистка ваших мозгов. У вас уходят из жизни люди, которые не на вашей волне. Насовсем уходят те, кто не прошел осознание или из-за старости тела, они сбрасывают этот пласт истории, переходят в новую мерность. Чаще всего они далее будут тоже с вами пересекаться, если это существует такая родовая привязка. Поскольку сейчас из рода в род люди очень редко воплощаются, поскольку все сейчас намешано, то мы не будем к этому привязываться. Осознавайте, что ваши люди, когда уходят, они не всегда воплощаются в вашем роду. Гармонизация, тонкая настройка и помощь вашему подсознанию на этом пути, они очень важны. Будьте в принятии этих изменений, которые сейчас происходят изнутри и снаружи, естественно, как отклик. Входите в осознанность темы, новой информации об этой энергии, что такое деньги, мир и человек. И ваш свет, естественно, расширится.